И всем привет, ребят! С вами канал Minecraft Танкист. И мы будем смотреть мультик про танки, канал Home Animations. А серия называется «Ремонт». Капитальный ремонт железных монстров. Давайте приступим к просмотру. Мы помним предыдущую серию, но кто смотрел? Вам всем нужен ремонт. Надеюсь, все нормально, починят они. Ремонтируют. Чтоб не больно было. Отключили его. Но усыпили, точнее. Гусеницы, или как называется, на чем там передвигаются. Здесь есть крупнокалиберное орудие. Будем менять. Ого, оружие! Одинаковые оружия. Этим не сильно вроде нужен ремонт. А они их и не чинят. Загружают боекомплекты. Продолжение следует, как всегда. Что делать с ним? Если ему и может кто-то помочь, то это он. Что-то он долго без сознания. Это да, ну и продолжение следует. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. С вами был канал Minecraft Танкист. И всем пока-пока.